Вот. Сташевская у костра. В осенний дождливый день. Кстати, после ночи. Тоже дождливый. Вот. Не буду говорить, что Сташевская причастна к подвигу разжигания этого замечательного костра. Но, как минимум, она поехала. Да, Сташевская? Тоже подвиг. Точно. Вот. Вот так мы время проводим. Вот так чаек на костре сделанный. Козисочки, есть козисочки. О, все хорошо. Вот так. Какое сегодня у нас число? 21. Точно? Ну, значит, 21 октября 2012 года. Вот так.